Же більш докладно про ситуацію на вітчизняному фінансовому ринку. Ми спілкуємося з нашим гостем, керівником департаменту корпоративних відносин держкомісії з цінних паперів та фондового ринку Анатолієм Амеліним. Пане Анатолій, я вітаю вас. Отже, okay. як було озвучено кілька місяців тому, держкомісія працює над поверненням емітентів з українськими активами на вітчизняні майданчики. Про які результати у вирішенні цього питання, ми можемо говорити зараз. Ну, если говорить более корректно, то, наверное, это не возвращение ценных бумаг, это есть привлечение новых инструментов в Украину. Речь идет в первую очередь о компаниях, которые вышли на IPO в Европе. Это компании, у которых основные активы находятся в Украине преимущественно. Это сельхозсектор, производство продуктов питания и добывающий сектор. Компании юридически имеют юрисдикцию неукраинскую. Компании зарегистрированы в Европе и торгуются в Европе или депозитарной расписки, или акции таких компаний. Сегодня мы видим большой интерес украинских участников рынка к операциям с такими бумагами в Украине. Достаточно долго у нас шли дискуссии, как правильно выстроить этот процесс. На сегодняшний день у нас уже есть консенсус, уже создана рабочая группа, уже были проведены несколько встреч с компаниями, это эмитенты, которые пускали бумаги, которые готовы заводить свои активы в Украину, ну назовем это возвратом. Вот. Были встречи с Национальным банком, то есть в принципе мы видим достаточно серьезный прогресс. А про какие самые компании домова? Я думаю, некорректно сейчас будет называть название этих компаний. Публично заявила о своей готовности компании Мироновских хлебопродукт. Есть еще несколько компаний, которые проявляют активный интерес, но публично они этого не заявляли. Думаю, будет некорректно их упоминать. Если говорить о «Мироновском хлебопродукте, они достаточно позитивно смотрят на вход в Украину де юра это будут иностранные ценные бумаги. Механизм завода в Украину будет предусматривать активную часть эмитента в данном процессе, потому что имитент будет нести ответственность перед инвесторами. И все действия, которые будут предприниматься в Украине, будут непосредственно эмитентом. То есть есть некий уже отработанный алгоритм, уже нами разработан проект нового положения, новой редакции положения о допуске иностранных ценных бумаг к обращению в Украине. И, соответственно, мы отрабатываем систему дальнейшего обращения в Украине. ряд еще неурегулированных моментов. Чаев же, домовленности с фондовыми биржами? А, непосредственно комиссия переговоров с биржами не ведет. Это задача эмитента. А, я думаю, что потенциально эмитенты будут выбирать а, те площадки, на которых сосредоточена больше ликвидность. То есть, де-факто, у нас три биржи сегодня контролируют процентов 90 всего оборота. Это ПФТС, Украинская биржа Биржа перспектива. Я думаю, с одной из них эмитенты будут заключать соглашение о листинге, там будут обращаться эти бумаги. викликає питання і механізм повернення акцій в Україну, Чи означає це, що потрібно купити їх, наприклад, на лондонському майданчику і потім ввести в Україну. А uh, з колегами ми обсуждали кілька варіантів заводу бумаг в Україну. Один з них это механізм, передбачаючи придбання десятиліття бумаг одним із, наприклад, проф учасників, брокером, банком, бумаг там і заводити сюди. Но ми этот варіант відвергли. В даному випадку у нас дуже мало механізмів контроля и обеспечения безопасности инвесторов в Украине. Тот сценарий, на котором мы остановились, это завод бумаг в Украине непосредственно эмитентом. О чем идет речь? А эмитенты, как правило, имеют выкупленные бумаги. То есть размещая их на рынке, в зависимости от рыночной конъюнктуры, время от времени бумаги выкупают, если цена их удовлетворяет. Так называемые казначейские бумаги. Речь идет о заводе в Украине бумаг, которые уже зарегистрированы, которые уже находились в обращении, которые выкуплены. Что заважает завершению проекта и сколько часу это может потребовать? Самое главное, есть воля и желание всех участников процесса дойти до конца. Я думаю, что важный ресурс, который нужен, это время. Потому что есть ряд процедур, которые мы должны согласовать, в том числе с Национальным банком. Если говорить о конкретной механике, как будет заходить сюда эмитенты, то алгоритм будет выглядеть следующим образом. А эмитент заключает договор с одной из бирж, которую выбирает, заключает договор с андеррайтером, готовит пакет документов, который предусмотрен нашим положением, новым разработанным, подает документы в комиссию по ценным бумагам и получает разрешение к обращению ценных бумаг в Украине. Является еще неурегулированным вопрос с Национальным банком, так как первая сделка по приобретению ценных бумаг иностранной компании требует наличия лицензии. Процедура получения лицензии не быстрая, в среднем это Нормативно определен срок 30 дней, но в рамках этих 30 дней требуется согласование с правоохранительными органами и СБУ. То есть сложная процедура согласования. Мы сегодня переговоры по упрощению данной процедуры. А также является неурегулированным вопрос относительно участия украинских собственников в собраниях акционеров. Дело в том, что бумаги учетной системе у нас опросов нет, все вопросы у нас урегулированы. Можно учитывать на счетах украинских хранителей ценные бумаги иностранных компаний через, через систему корреспондентских отношений между депозитариями. Тем не менее, выписка, которая дается в Украине хранителям о праве собственности, вряд ли будет восприниматься в иностранной юрисдикции. Поэтому это вопрос номер один, но не самый критичный. Вопрос номер два ⁇ это получение дохода по таким бумагам. Например, собственник получает дивиденды. Естественно, имитент, имеющие иностранную юрисдикцию, выплачивать будут валюту в той, в той валюте, в которой он захочет, это будет доллар или евро. А, таким образом, номинальный держатель, депозитарий, получает эту валюту, должен ее передать собственникам. Расчет внутри Украины в валюте запрещены. Таким образом, нам необходимо или урегулировать возможность выплаты дивидендов в иностранной валюте, или же дать возможность э, депозитарным учреждениям конвертировать эту валюту, и уже рассчитываться в гриве. То есть я думаю, что есть вопрос, есть механизмы решения, вопрос времени. Кто будет покупцем? Покупатели Групп покупателей несколько. Ну, во-первых, это участники рынка, это активные инвесторы, которые сегодня торгуют на украинском рынке, так называемые спекулянты или частные инвесторы. Вторая достаточно большая группа, на которую мы делаем ставку, надеемся, что она станет превалирующей, это пенсионные фонды и инвестфонды. Ну и третья немаловажная группа, почему иностранные эмитенты хотят заводить свои бумаги в Украину, это дать возможность своим работникам и потенциальным потребителям своей продукции приобретать ценные бумаги Эти компании, то есть у них есть лояльный пул потребителей, есть сотрудники, которые лояльной компании, соответственно, им интересно вкладывать в компанию, в якій они работают. Вот как бы основные группы. А сколько часу це потребовато? Вы имеете в виду завершение процесса. Да. Мы хотим... Скажу так, оптимистично верить, что в то, что до конца этого года мы сможем увидеть результат этого процесса. Если вернуться до досвіду России, то компании, которые проходят IPO на западных биржах, частину акций обязаны размещать в середине страны. Можливо, и нам варто взять это на, на Это очень хорошая идея, мы, естественно, держим это в голове, но когда мы говорим об IPO за пределами страны, то есть российские компании, имеющие российскую юрисдикцию, размещают бумагами за пределами России. А в данном случае по отношению к Украине. Мы говорим о иностранных компаниях. Тот же самое Миронский продукт, который обращается на иностранных биржах, является не украинской компанией. Поэтому мы не можем законодательных ограничить или обязать проходить листинг и размещение в Украине. Это добрая воля эмитента на сегодня. Если говорить глобально о процессе, допуск иностранных самок обращения в Украине – это первый шаг. Мы хотим создать в Украине развитую европейского уровня корпоративную культуру и следующим этапом уже делать размещение в Украине, IPO, с последующим уже IPO українських компаній з українською юрисдикцією. Ось вот це наша головна ціль. Мабуть, подією номер один останнього часу стала пенсійна реформа. Як би ви її оцінили, переваги і самонадоліки? Якщо говорити в цілому про пенсійну проблематику, будь-які реформи – це вже добре. Вони, рішення, не прості, але вони дуже важливі. Задача номер один – зробити наш бюджет пенсійного фонду бездефіцитним. А те предложения, которые были предложены господином Тегибком, они позволяют это сделать. По нашим расчетам в 2013 году пенсионный фонд государственный будет, его, бюджет будет бездефицитным. Это уже очень хорошо. Это позволяет нам с 2013 или более, скажем, реалистично, с 2014 -го года запускать второй уровень пенсионной системы. Насколько я знаю, до конца этого года господин Тегибко обещает через парламент провести необходимые изменения по второму уровню системы. Если говорить о потенциале, речь идет о ежегодном привлечении на украинский финансовый рынок, на фондовый банковский рынок а от 2 до 4 миллиардов гривен. Это те деньги, которые будут работать в экономике Украины. В этом смысле это позитив. Чи сможет пенсионные фонды инвестовать в акции? Конечно смогут. Про И мы на это очень говорить? надеемся. И последняя буквально хвилина часу ваша порада нашим телеглядачам. А... Очень осторожно подходить э, к объектам инвестирования, изучать то, куда они вкладывают. Я очень надеюсь, что пенсионная реформа в Украине будет развиваться, и у нас уже есть немаленький пласт этого сегмента, не государственный а пенсионный фонд. Я рекомендую нашим, вашим телезрителям обратить внимание на этот сегмент и все-таки задуматься о своей будущей пенсии, потому что государство это очень хорошо, но это больше социальная функция. Богатство каждого из нас в наших руках. Я дякую, що ви сьогодні були з нами. і Обов'язково чекаю на вас в нашій студії. Анатолій Амелін, керівник департаменту корпоративних відносин, держкомісії, стінних паперів та фондового ринку, був сьогодні нашим гостем та експертом.